Самое интересное у будущих агрономов начинается здесь, в этой лаборатории. На этот раз производственную практику проходят студенты 3-го курса. У каждого из них индивидуальные задания, поэтому слушают спикера они внимательно. Виктория Евлоева признается, работы немало, но все довольны и увлечены делом. Она, к примеру, сейчас проверяет семена на годность. Мы их проверяем и на влажность семян, и на масляничность семян, и на годность семян. Заливаем специальным раствором. Если они окрашиваются в розовый цвет, значит это очень годные, очень хорошие семена, и их можно высаживать. Жизнеспособность, влажность, жирность и абсолютный вес – вот основные показатели, по которым проверяют качество семян. Согласно законодательству, те, которые не отвечают ГОСТу, высеивать запрещено. Процесс апробации – обязательная процедура. Здесь есть вся необходимая техника. Это и сушильный шкаф, и охлаждающий, так называемая мельница, с помощью которой проверяют масляность и жирность семян. Так, для начала закрепляем, переворачиваем, и уже после начинается процесс. Готово. Не стоит забывать и об анализах на выявление болезней. Их начали проводить в Ингушетии только в прошлом году. Сейчас же студенты могут научиться этому, не выезжая за пределы республики. Сотрудники Россельхозцентра стараются передать все свои знания подрастающему поколению. Если кто-то серьезно задумается работать в сельском хозяйстве, это очень большое значение имеет, потому что, чтобы установить норму высева, и хозяйственнику или агроному хозяйства необходимо знать абсолютный вес семян. На основании абсолютного веса семян они рассчитывают норму высева, какую установить правильно. Затем, если присутствует много сорняков, необходимо очистку провести дополнительную семян, чтобы сорняков как можно было меньше, так как мы знаем, что семена сорных растений хранятся десятками лет в почве, и чем мы их меньше будем вносить семенами, тем как-то поля будут чище у нас. Вспомнила свои студенческие годы Елизавета Мурзабекова. 8 лет назад она также проходила преддипломную практику в стенах центра. Сейчас уже преподает и может сказать с уверенностью, какая в этом польза для учащихся техникума. Какая бы лаборатория у вас в учебном заведении ни была бы, какие бы предметы, это все не было, пока студент сам не выйдет на производство, он не поймет, как необходимо работать. Поэтому у нас заключен договор, и мы каждый год наших студентов вывозим сюда на учебную практику или на производственную практику. Сейчас мои студенты здесь на производственной практике, то есть они самостоятельно приходят, самостоятельно уходят, то есть они как бы здесь уже работают. Они сами чувствуют ответственность за свои действия. Они уже знают, как заполнять какую-то документацию в лабораториях именно непосредственно, как проводить посевные качества семян, определять и так далее. То есть они это уже делают самостоятельно, хотя они только 3-й курс. То есть они буквально на 2-м курсе прошли теорию, а сейчас уже проходят практику. И в дальнейшем им это пригодится. С развитием агрономии в регионе необходимость в молодых специалистах только растет. К тому же именно эта профессия в числе самых востребованных в республике. А потому и студенты аграрии всегда смогут найти занятия по душе, уверен Акрамат Алиев. Предметы распространить и востребованные профессионалы Помимо практических занятий в лаборатории, ребята выезжают на поля. Кстати, в этом году у Россельхозцентра был первый опыт цветоводства. Порядка 1000 кустов было посажено на арендованной земле. В течение сезона мы ухаживали за ними, проводили агротехнические мероприятия, подкармливали их биопрепаратами. Это тоже был для нас как опыт, чтобы заодно проверить, как действует препарат. Показал он себя очень хорошо, повлиял на рост и развитие. Тем более мы тут чуть-чуть опоздали с посевом, он у нас был поздний посев, но тем не менее результат нам дал хороший, должный результат, да, исходя из погодно-климатических условий и исходя из срока посева. Купить хризантемы жители республики смогут уже совсем скоро. Их должно хватить на всех. Ну а будущие аграрии уверены, практикой, полученные в процессе знания, останутся в памяти как самый яркий этап их обучения. Хава Гагиева, Магомед Дидигов, Новости 24.